Здравствуйте, дорогие друзья! Я Гайсарова Гульназ Раисовна, педагог-хореограф. Продолжаем с вами уроки по основам башкирского женского танца. Как и в мужском танце, основной ход в башкирском танце – это переменный ход. И я сегодня хочу вам показать не сразу сценический вариант переменного хода, а начать сначала с возникновения этого хода. То есть, как этот ход исполняли наши предки. Этот ход называется деревенский переменный ход. Я ставлю руки, которые мы с вами уже прошли, вот такие руки, и хочу пройтись по маленькому кругу, показать вам этот переменный ход, деревенский вариант. Раз и два, и раз и два, и раз и два, и раз и два, раз и два, и раз и два, раз и два, и раз и два. Еще переменный ход также исполняется с добавлением постукивания ног, а ход также остается на раз и два и. Я пройдусь также по кругу, чтобы более лучше было видно ноги. Раз и два, и раз и два, и раз и два, и раз и два, раз и два, и раз и два, и раз и два, раз и два. В более веселом и варианте шуточном могут присутствовать плечи и немножко вот такие вот прыгающиеся чуть-чуть движения. Если вернуться к сценическому переменному ходу, исполняется на один такт. Здесь присутствует один большой шаг, мы говорим, когда объясняем, и два маленьких шага. На раз мы наступаем на подушечку, начиная с правой ноги. Последующие два шага делаем сначала с правой раз и два. Раз и два. На раз большой шаг, на два и идет два маленьких шага. И вот эти вот три шага составляют основной переменный ход. Еще раз повторяю. Раз и два. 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 При этом могут быть различные варианты постановки корпуса. Это в соответствии с требованием постановщика, балетмейстера. Может быть направление корпуса вперед с наклоном с небольшим. Раз и два, и раз и два, раз и два, и раз и два. Может быть прямая постановка. Раз и два, раз и два. Переменный ход также исполняется назад. Я начинаю с правой ноги и пройду небольшой зигзаг. Раз и два, и раз и два, раз и два, и раз и два, раз и два, раз и два, раз и два, и раз и два. Основное требование переменного шага исполнения – это сохранить ровное положение корпуса. Ученики могут допустить такие ошибки, что во время большого шага они уходят вниз, и на маленьких шагах они возвращаются, и получаются такие прыгучие движения. То есть может быть вот такая ошибка. Раз и два, раз и два, раз и два. Это является ошибкой. Мы поднимаемся не на высокие полупальцы, и колени мы слегка сгибаем, чтобы за счет согнутых колен сохранить вот это вот равновесие, и мы стараемся ходить ровно за счет вот этих мягких колен. Раз и два, и раз и два, раз и два, и раз и два. Чтобы добиться вот этого ровного исполнения переменного шага, можно использовать книгу или стакан с водой, поставить на голову, и, не роняя эти вещи, можно добиться правильного исполнения переменного шага. Переменный ход также исполняется не только в лирическом, но и в быстром танце. Здесь движение идет стремительно, быстро,
И обязательное условие также сохранение ровного исполнения этого хода. И в завершении урока я хочу сказать, переменный ход, повторюсь, исполняется во всех направлениях, без высокого поднимания ног и на невысоких полупальцах, полусогнутых коленях, сочетается с различными движениями в разных направлениях. Я благодарю вас за внимание, желаю успехов в освоении этого урока и прощаюсь с вами до следующих встреч.